Как хорошо мы здесь, в Доме Господа. Это прекрасное место, где Сам Господь пребывает в Его могущество и силой. Слава Ему! Я благодарен Господу, что я вместе с вами на этом месте. Это Божья милость, это любовь Господня ко мне и всем вам, я сам узбек из Узбекистана. Живу уже давно здесь. Это милость Господня. Когда-то я думал, что при болезни, чтобы я оказался здесь. Когда нашел меня Господь, я понял суть Господня и милость Господня, что в Его руках привел меня сюда. Не я сам, не тот болезнь, который коснулся мне. Я Познавая пути Божьих, сказал Господу: это Твоя милость, что я здесь. Он нашел меня, я нашел Отца. Я благодарен этому Господу. Когда еще малым был я, задавал меня отец, вчера беседуя с братом, я общался, свидетельствовал о любви Господней ко мне. Батька рассказывал мне, с кем ты хочешь быть. Я рассказывал, то водителям, то поварам, то еще чем-нибудь. Думал себя, как дети сегодня думают. Он говорит, я хочу, чтобы ты Господу служил. Его желание. У нас восемь братьев, ну, моей семьи. Но одного у меня избрал Господь. Я здесь перед вами. Это Господний любовь ко мне. Знаете, каждый отец, каждая мать желает своих сыновей, дочерей видеть в руках Божьих. Большего радости, большего любви не надо. Я так думаю о себе. Потому что я желаю так самый своих сыновей, своих дочерей видеть в руках Божьих. Это счастье, которое больше, наверное, не будет на этом земле. Я Господу, чтобы они были в руках Божьих. Поэтому мы отцы, матеря, молим, просим Господа, чтобы Господь хранил и благословлял. Сегодня мы знаем прекрасное время. Мир очень много предлагает детям нашим. Но обманчиво, обманывая, забирая ее их неценное время, забирая то, Час, который Богом дарован, дьявол хочет украсть ценное время. Забирать счастье. Потом завести тупик, сказать, нет выхода. Ну, знаете, у Господа всегда есть выход. У Господа есть всегда рука, которая тянет говорит, иди ко мне. У нем есть счастье, у нем есть радость и благословение. Когда я... Начал служить Господу мои друзья, сказали, куда ты пошел? Где ты? Что ты там нашел хорошего? Смотри, как мы живем. Смотри, как мы что имеем. А ты этого не имеешь. Тебя да, то нельзя, то нельзя, то нельзя. Причисляли очень много. Я когда еще хорошо не познал, что путей Божий думал, действительно, может так. Может мне вернуться обратно. Но вернуться обратно я. Знаете, как оно получилось? Я работал, я свидетельствую, работал в оленьем цеху. Простой рабочим. И пришло время, когда неделю прошло, когда ушел, жена говорит, почему ты ушел? Я говорю, ну, те идеи, детьми я подумаю немножко. Даже не слушай друзей. Скажи, меня хорошо с ним. Когда однажды вышел, у нас здание было оленей цех, и подмостка такой высокий, чтобы ходить, там грузить товары, ниже было где-то глубины метр, и там против него здание было. Здание было 6 метров, длина 4,5 метра доски, сороковка. Вы знаете, многие понимают, что такое сороковка доска. И 6 метров длина и 4,5 метра высоты доски. Это стена была. Я под той стеной сидел, надо было пластиковую тупу забрать бетонную. Я ломом, зубил э, зубилой ступом, молотком. Это все стена рушилась на меня. Я остался под этой стеной. Я кричал нечеловеческим голосом, вытягивался. Никакой выхода не было. Последние слова мои сказал, Господи, если я живой, выйди отсюда, выйди с меня, выведешь я буду служить тебя. А я оказался там в мостике, где грузится. Я до сих пор закрываю глаза иду, ну и думаю, все, все вспомню. Ну как оказался там? Этого не может сказать. У меня в лобах было шевин, застрявший, спина и колено, кругом пыль, грязь. Мой, э, моей жены брат говорит, где ты был? А я кажу, дрожа руками, вот там я буду. Он а каже, не может быть. А там человек живой не останется. Это же 6 метров длина, 4,5 высота, это стена досочная, это же нелегкая. Я следующий день, когда воскресенье было, шел на собрание, благодарил Господа, что я живой. А жена задает вопрос, а что ты решил так прийти? Я молчал, ничего не казалось свидетельствую, что это Господняя рука, что я не ушел, я не держусь от мира, я не слушался от тех друзей, которые забирают мир, радость, которую Господь приготовил мне. А я благодарен Господу, а для любовь, который дал, спас меня тогда. Я думал, умираю, оказывается, а, Он спасает меня открывая очи мои, уши мои, чтобы слышать его. Многие могут думать, это придуманный человеком легенда, может придумал добавить свой Бог. Братья, сестры, я стою перед величием Бога. Лукавство Богу не нравится. А обман, он не терпит. Я искренне признаю это все рука Божия. Может, братья и сестры молодые, у вас в жизни так же самое можно, друзья, ваши, предлагать прекрасную жизнь, радоваться, пока вы молоды. Но Слово Божье придет время, спросит каждого из вас. Задаст вопрос, чем ты занялся? Поэтому сегодня есть время. Сегодня есть время идти к Господу. Я почитаю Слово Божье, написано... 121 псалме Давид говорит, возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господь. Он говорит, я возрадовался. Многие кажут, я не радуюсь, что там есть, пошел, посидел, там проповедовал, слушал и пошел дальше, и ничего, никакой радости нету. Но ну, тебя ждет дальше радость благословения, охрана Божия, благословение, которое будет сопровождать и тебя, и род твой, и род, родство твое. Это благословение не ценное, не купишь, ни серебро, не золото. Оно не видно. Оно каждым шагом к Богу обретаешь более и более. Собираешь больше, больше. Придет время, и ты будешь свидетелем Господне и радоваться и прославлять Господа за это. Шаги, как день сопровождаемые сопровождаем Богом. И в другом псалме говорит Давид. Это 132. -ое. Как хорошо и как приятно жить братья, вместе. Это как драгоценный елей на головы, стекающие на бороду, бороду Ароновой, стекающие в край одежды его, как роса Ермонская, садящая на горе Сионской. Ибо там заповедал Господь благословение и жизнь на веки. Давид, видя своих братьев, он возрадовался. Какое это благословение, помазание Божие, которое елей, стекающий бороду, край одежды его, он видел в братьев это благословение. месяц Это прекрасное служение. Когда мы собираемся... Я вот вначале сказал, я из Узбекистана приехал, да? Соединил Господь сердца наши. Вы меня не знали, я вас не знал. Сегодня я говорю, братья, сестры. Мы одном, в Христе. Отец нас один основание одно, другое основание не будет. Это благословение, которое мы получили даром от Господа. Не надо платить серебра, золота Господу. Он даром дает это благословение. Только получай. А дьяволу все надо платить. Дьяволу все надо отдать. Душу, жизнь, детей. Все то, что имеешь, он желает забирать. Если ты Господа оставляешь, нищему. Если ты Господа имеешь, ты благословен Богом, и охрана, и защита, и благословение каждый день будет сопровождать и тебя, и детей твоих. Бог. Ограда Он ставит, защита Он дарит, упавшего под ними, больного из сели. Это любовь Божия. Если ты упадешь, дьявол скажет, ближе. Ты мне не нужен. Ты потеряешь радость. Он скажет, что у меня нет его. У Господа всегда есть. Всегда есть благословение, всегда есть откровение, всегда есть, который желающему дает даром все. Слава Господу. Он богатый, мудрый, сильный. В его руках никто тебя не тронет. А если ты сам пойдешь, потеряешь все. Поэтому дано нам время Богом сегодня. Если отлагаешься на завтра, забирает дьявол. Забирает то счастье. Это благословение, которое Бог вам на, нам и нашим детям. Начало мы, которые благодарю Господа нашел меня Господь и через меня и благословлял детей моих. Их не детей. Потому что они с Господом. А если я не был Господом, я не могу сказать вам сегодня, где мои были дети. Может где с тюрьмы. Может где быть нищими, несчастными. А сегодня они имеют благословение. Сегодня они имеют радость. Они желают эту радость передать своим детям, своим сыновьям, дочерям. Поэтому пусть Господь благословит всех нас, чтобы мы, как Давид сказал, возрадовался мое сердце, когда сказали мне, идем в дом Господу. Мы должны радоваться этой возможность, который дал сегодня собраться у ног Господа нашего Иисуса Христа. Он не обманывает, он благословляет. Дьявол может обмануть, привести туда не надо и оставить там, сказать, нет выхода тебя. Поэтому сегодня дано время нам сказать Господу, благодарим, благодарим Тебя, что Ты есть в нашей жизни что хранишь наших детей. Это трудное время. Мы думаем, свобода, прекрасное время, никто не трогает, никто не гонит, никто тюрьмы не сажает. Сегодня трудное время для молодежи, для наших сыновей и дочерей. Дуже трудное время. Дьявол обманывает, показывает прекрасного. В самом деле этого нету. Пусть Господь благословит и поможет нам, как наши братья и сестры, то времена, время гонения, время тюрьмы и страданий, они не боялись ничего. Врага не боялись. Они поднимали руки в небу, уста открывая Господу хвалою и славили Бога, чтобы нам дали время мирных Это имеем. Потому что их не заслуги, они, не вставая колен, поднимая руки, молились за нас. Они страдали тюрьмах за нас, чтобы наши дети имели благословение, все имели, сегодня имеем свободу, никто не вон. Пусть Господь благословит и поможет, и это днем ценит, ценит и передать нашим детям, внукам нашим, чтобы они имели страх Божий в сердцах повсюду. Где они не служили, где не учились, где не ходили, чтобы они были действительно светом, соли земли этого желает Господь. Если мы с Господом, в сердцах наших любовь Господне, Он повсюду сопровождает нас. Если мы на миг оставим любовь Господне, как я оставил. Я думал, я нашел свободу. Поэтому благодарение Господу, что мы здесь. Радуемся. Получаем это благословенное помазание, которое Господь приготовил нам и детям нашим. Поэтому Сегодня молимся Господу и благодарим Господу за это час. Вот здесь душно, тепло, жарко, кажется, это благословение ценное. Оно потом приносит радость и благословение семьям нашим. Мы исчерпаем источника живого воды Господа нашего Иисуса Христа. Он страдал ради нас. Он терпел боли и страдания. Поэтому пусть Господь благословит, поможет во всем, да будет ему наша пола. Аминь. Склонимся.